Добрый день, друзья! В этом видео хочу вам показать, как профсоюзный комитет «Разрезы Восточные» при поддержке администрации и группы «Восток» подчивали в честь Дня шахтера пенсионеров своей организации. Это мероприятие проходило в одном из ресторанов города Кибастуза «Мимино Плюс». Пусть голова моя седа, зимы мне нечего пугаться. Не только груз, мои года, мое богатство. Пусть голова моя седа, не только груз, мои года, мое богатство. Я часто время торопил, привык во все дела впрягаться. Пускай я денег не скопил, мои года, мое богатство. Я часто время торопил, пускай я денег не скопил, мои года, мое богатство. Шепчу спасибо ягодам и пью их горькое лекарство, и никому их не отдам, мои года, мое богатство. Шепчу спасибо ягодам и никому их не отдам, мои года, мое богатство. Если скажут мне века, твоя звезда, увы, погасла, подымет детская рука, мои года, мое богатство. Когда-нибудь наверняка подымет детская рука, мои года, мое богатство. Когда-нибудь наверняка подымет детская рука, мои года, мое богатство. Қала тұрғындары, біздің зейнетке шыққан ағаларымыз бен апаларымыз, добрый день, уважаемые гости, уважаемые почетные наши горняки, шахтеры, персональные пенсионеры, мы вас приветствуем в этом уютном зале «Мимино». Давайте похлопаем. Сегодня будете отдыхать. Мы вас будем развлекать, группа «Восток». А сейчас слово предоставляем директору «Разреза Восточный» Личман Юрию Александровичу. Пожалуйста, встречайте. И председателю профсоюзного комитета «Разреза Восточный» Наведенко Василию Петровичу. Здравствуйте, дорогие друзья, дорогие горняки, шахтеры. Очень приятно видеть всех здесь в таком количестве. Ну, как минимум половину людей я здесь знаю, могу назвать своими учителями. Тех, у кого я учился, с кем я шел вверх, и теперь вот по вашему научению продолжаем руководить «Разрезом Восточный», добывать наше черное золото, увеличивать наши показатели
и чествовать вас. В этот день хочу поздравить вас с прошедшим Днем Шахтера, Днем Конституции Республики Казахстан. От всего сердца пожелать вам здоровья, терпения, успехов, домашнего благополучия, чтобы вас радовали дети, внуки, может быть, правнуки, у кого они есть. Чтобы все ваши ожидания от вашей новой жизни, вне работы, сбывались. А мы вас будем приглашать, будем поздравлять, будем вас вспоминать и чествовать при каждом удобном случае. Здоровья, мира, успеха и всего самого наилучшего. Спасибо вам. Добрый день, уважаемые наши почетные ветераны, наши горняки, шахтеры. От всего сердца я хочу вас поздравить со всеми прошедшими праздниками, с праздником Днем Шахтера. Ну, так получилось, что у нас на День Шахтера немного, не получилось. Ну, вот мы сегодня решили вам сделать такой небольшой праздник. Ну, что хочу вам сказать. Спасибо вам, прежде всего, за ваш труд, за то, что вы были с нами, работали, учили нас. Кто-то получил образование, выше стал, кто-то еще учится, но это все благодаря вам. Я поэтому и говорю вам большое вам спасибо. А вам всем крепкого-крепкого здоровья, семейного благополучия и самое главное, чтобы никто не болел и мирного неба над головой. А остальное мы вас не забываем, всегда вспоминаем, может где-то что-то какие-то бывают, но вы всегда обращайтесь, я всегда помогу, Юрий Александрович поддержит всегда. И так что мы про вас всегда помним. Удачи вам! Всего хорошего! Спасибо! Спасибо! Спят луга!
Как здорово, что все мы здесь сегодня.
собрались. Мечтами их и песнями мы каждый дом наполним. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. За любовь и друзей поднимайте бокалы, и о нас вдалеке вспоминайте порой. За любовь и друзей, то споем в этом зале, пламя наших сердец вы возьмите с собой. Голос твой долети, доплыви, и с любовью ничто не сравнится, даже звезды не выше любви. Лишусь в тебя, как зеркало, так голова кружения, и вижу в нем любовь свою и думаю о нем. Любовь бывает долгою, а жизнь еще длиннее. Всем желаю здоровья, счастья, удачи во всем. Ну и исполнение всех желаний. Всем всего хорошего. Мужчины, приглашаем наших дам. Oh,
Отлетела листва у природы свое.
обновление. И туманы ночами стоят и стоят над рекой. Твои волосы, руки и плечи твои преступления. Потому что нельзя быть на свете красивой такой. Потому что нельзя. Потому что нельзя. Потому что нельзя быть на свете красивой такой. Потому что нельзя. Потому что нельзя. Потому что нельзя быть на свете красивой такой. Эти желтые листья в ладони свои собираешь. Отсверкали они и лежат на холодном лугу. И ты сердцем моим, словно листьями деревьями играешь. И бросаешь в костер и сжигаешь только нашу мечту. Потому что нельзя. Потому что нельзя. Нельзя быть на свете красивой такой. Потому что нельзя. Потому что нельзя. Потому что нельзя быть на свете красивой такой. Уважаемые ветераны труда, поздравляю всех от всей души, чтобы наши дети дожили до такой прекрасной, сейчас можно сказать, как вот сказать правильно, чтобы не обидеть и молодежь, чтобы они также ушли на пенсию, получали пенсию, при этом оставались такие бодрые, как мы сейчас все за этим столом. Потому что многие не доживают, как говорится. Но сейчас вместе с Ибрагимом мы исполним песню «Манекен 7». Махабад Наргерде, Жюреги Мижаны Ма, Гумарыны Гулетте, Арманы Мажолы Ма, Жаншуа в Америке, Эздегенен Сенеке, Узенменен Шатана. Где второй мальчик? Куат едет к Ереме, Жаншуа в Америке, Эзегенен Сенеке, Оземенен Шатана, Керенменен Береке, Могереген Козенде, Пактегенде Сенеме, Суям сэдэн сэрвизде, куат екип керемен, Жаншуа в Америке, эздегенен сенеке, Озенменен шатана, керенменен береке. И по спорту он всегда впереди. Молодец. У него девиз. Первое место. Первое место, так и мое. Молодец. Похлопаем. Молодец. Светит незнакомая звезда. Снова на подводной от дома. Снова между нами города. Звездные огни аэродрома. Здесь у нас туманы и дожди. Здесь у нас холодные рассветы. Здесь надо известно нам уйти. Что за бесплатные сюжеты.
надежда, мой Бог на земной, а удача награда за смерть. А песни довольно одно, что кто-то одобрит и верит в вас. Ты говоришь, что здесь издалека многое теряется из виду. Тают грозовые облака, кажутся нелепыми обиды. Надо только выучиться ждать, надо быть спокойным и упрямым, что помогает жизни получать радости любые телеграммы. Надежда, мой отказ земной, а удача награда за смелость. А песни довольно одно, что только одно мне не верилось. И забыть по-прежнему нельзя все, что вы когда-то не допели. Белые усталые глаза, синие московские метели, снова между нами горят.